Здравствуйте, меня зовут Ира Ливанчук, и я живу в деревне. Ну, наступили морозы, появилось солнце. Сами знаете, всегда так. Солнышко, хочется на улице, конечно, маленько витамина D, естественно, получить. Но это, может быть, и не так и реально, потому что витамин D же ведь он получается, когда на голую кожу. А что там только лицо и все, руки и то нельзя оставить открытыми, потому что очень холодно. Ну вот намело, но я не скажу, что много. Ну для декабря, может быть, это и много. Потому что февральские метели пойдут, потом вот это все и вообще все засыпет. Может быть. Но все равно достаточно. Вот виноград вижу не видно уже. Малина я не думаю, что пообмерзнет. Мне кажется, она морозостойкая. Яблоньки могут отмерзнуть, да. И вот здесь вот у меня, видите, две палки. Это у меня абрикосы. Почти засыпанные. Но ничего, макушки отморозятся, ничего страшного. Ничего, вот так вот я, в принципе, вообще ничего не укрываю. Ну, если честно, минус 50 это какой-то пришел, у нас в группе пришла какая-то вот такая бумажка, не знаю, официально показывает минус 3, минус 43, а у нас, конечно, будет, у меня вот лично в моем месте, где озеро, где низина, где вода, это будет, конечно, где-то 47. Не знаю даже. У нас градусника на улице нету, к сожалению. Надо повесить, где-нибудь найти какой-нибудь дома. Все, руки закоченели. Все, побежала домой. Кто-то меня спрашивал, куда можно использовать замороженную капусту. Вот смотрите. Занесла домой, разморозила капусту. Вот она уже разморозилась. Но, естественно, видно, что она подмороженная, да? Вот смотрите, какие хорошие листы капусты. Мягкие. Ничего обрабатывать не надо. Если вы, например, хотите делать голубцы, то лучше не придумаешь. Даже наоборот, вот если у вас хорошая капуста, а вам надо делать голубцы, то можно ее заморозить, хорошо разморозить, потом разморозить, и вот, пожалуйста, смотрите, как прекрасно, супер. Она хрустящая, сладкая. Вот, как бы вам показать, что она хрустящая. Похрустить, что ли, вам ее поесть? Слышно? Вот. Так, ну я голубцы делать не буду. Заморочено для себя, для одной. Это я для супчика порежу и потушить порежу. Вот так. Ну, я приношу ее курам, козе режу и сама ем. Таким образом тоже можно хранить капусту зимой. У нас так мама хранила капусту. Просто замораживает, заносит качан, размораживает. Ее хранить потом нельзя вот в таком виде. Разморозила, сразу приготовь. И все. Отличный способ. Даже, знаете, наоборот, вот она мороженая режется удобно, мало места занимает. Если тушить сразу, она не топорщится. Пирожки можно, пирог. В общем, все, что вы делаете из свежей капусты, только намного удобнее. По вкусу, мне кажется, абсолютно не проигрывает со свежей. Вот лично мое такое мнение. Кое-какие замороженные овощи проигрывают сильно, на мой взгляд, на мой вкус. А капуста не проигрывает, мне кажется. Мы очень любим пирожки с капустой. Вообще из пирожков это вообще самые мои любимые пирожки. С луком, с яйцом и с капустой. Вот так. Это мигает. Вот я что придумала. Убрала эту переднюю планку. Тут начинаю потихоньку. Здесь подложила брусок. Наклонила просто машинку подальше, чтобы тарелку подставить. Можно было повыше еще, ну ладно. Подложила брусок. И сейчас потихонечку я сливаю воду. А то я не знала, где это все, мне подружка подсказала. Вот, потихонечку. Вот. Сейчас надо слить воду и посмотреть, что там у меня засорилось. Потому что Вадим сказал, F5 это засоренный фильтр. У меня сломалась стиральная машина. Ну, как сломалась? Что-то случилось. Не буду говорить, что она сломалась. В общем, смотрите. Это я уже на 10 поставила отжим и слив и отжим поставила. Думала, сольется, потому что остановилась. Здесь загорается какая-то F5 ошибка. Вадиму позвонила, сказала. Он сказал, что засорился фильтр или слив. Вот начала я ее отодвигать. Начала отодвигать, и там что-то полетело, позвякало, начала звякать. Я испугалась.
Во-первых, надо, наверное, выключить, мне кажется. Смотрите, что я там нашла. Это тряпочка для того, чтобы протирать очки. Ну, вот такая замшевая, знаете, да? Она обычно продается с очками. Все, больше там ничего нету. Я думала, может, сеном как-то случайно забилась. Но я еще там потыкаю чем-нибудь. Представляете, даже не ожидала, что такая тряпочка, вот она вот такая и есть. Она куда-то может пройти. Она что, она такая маленькая, что она пролезла куда-то там внутрь. Удивительно. Ну все, заработала машинка. Слава тебе, Господи. Ура, ура, ура! Сегодня достаю сыр. Он у меня солился. Иногда я сыр, ну, зерно просто солю. Иногда вот такие вот красивые. Мне вот эти головочки очень нравятся. Мягковатый, но он сейчас высохнет и будет все хорошо. Видите, из-за того, что под прессом было, немножечко не очень-то. Вот, получилось у меня вот так. Хорошенькие, классные головки. Не взвешивала, пусть немножко подсохнут. Потом могу взвесить, а в принципе, зачем, не важно. Это для нас сыр. Вот так. Раствор соленый я делаю примерно. Ну, крутой, конечно, делаю крутой, чтобы он там внутрь просолился. Если даже чуть-чуть пересолится сыр, пересолится, господи, пересолится, ничего страшного. Мы его потрем на макарошечке, самое то. Кстати, вот эту вот курицу, которую я покупала для Маргушки, по 90 рублей, что ли, она. А чего она такая вот? Говорят, что она вот плохая. Не синяя никакая, ну худенькая. Но все равно вот цена тоже такая. Тут и, в принципе, и грудка есть. Жирка есть вон немножко. Я бы сама такую курицу ела. Единственное, что, конечно, она как бы не своя. Не знаю, чем кормленная. Может, какая-нибудь антибиотическая какая-нибудь. Ну, в принципе, но она совсем неплохая. Ну, что уж там. Я помню, какие у нас синие куры в магазине были. А это даже... Ну, отдам, Маргошке купила. По-честному отдам, у меня свои есть. Ну, вот так. Индюк поживает. Ничего такого волшебного не происходит. Ощущение такое, что поправляется, но очень-очень медленно. Добавляю вот этот юдинол. Метиленовый синий называется у меня юдинол. Вот такой вот. Смотрите. Вычитала, что очень хорошая вещь. Ну вот, добавляю. Но добавляю только второй раз. Утром сегодня и вечером. Вот. У меня там ПК 5. Ну, наверное, буду ПК 2 кормить. Тоже хороший комбикорм. Вот сколько тут уже слоев у меня. Купила еще одну пачку я. Ну, я купила еще до морозов, успела мотануться для него. Ну, вот газеты пока стелю. Выручают. Бегает от меня уже. Хорошо, вот там внизу, в самом, между полом и газетами, еще резиновый коврик лежит. Ну, правда, он с ворсом, ну, по-моему. Ничего, потом слой у меня салфеток, потом пошли газеты. Вот газеты закончатся, буду опять салфетки стелить. Потом уже, когда убирать все буду, только тогда, когда в сарай переведу. Потому что туда залазить, видите, все загорожено. Потом вот одеялко я убираю, потому что сюда солнечный свет попадает от двери. Солнце хорошее, когда морозы стоят. Поэтому вот так выглядит индюк. Конечно, нездоров еще. Еще нездоров. Даю ему пентавит, витамины сейчас. Водичка какая. Вот этот вот юдинол плюс витом плюс прополис водный. Вот такая водичка у меня. Ну, а там лук просто крошу. Видите, лук ест. Обычно зеленого лука у меня сейчас нету. Пробовала укроп зеленый. Есть укропа зеленого достаточно у меня, но он его не ест. Укроп. И еще сыпала. Сейчас покажу, подождите.
Так одеялком загораживаю. И на ночь, конечно, выключаю свет я ему. Пусть пока поест, попьет. Вот видите, тут у меня все. У меня черного перца просто нет. Есть вот 5 перцев. И я отсюда выбираю. Видите, вот этот душистый. Вот это обычный черный. Вот такие беру. Вот такие. Потому что красный, белый, я не знаю, зеленый можно или нельзя. Беру вот такие вот, вытаскиваю из этой пачки. Вот. Ну, такие. Даю по горошинку по 6. За каждый раз. Утром и вечером. Вот такой вот у меня. Ну, к сожалению, закончился черный горошек, нету. Лук режу. А, вот хотела показать. Смотрите, нашла такое ведерко. Здесь непонятно, что за чеснок. Вот, даю вот так вот просто раз, потому что он неизвестный, не сортовой. Вот так вот даю, и все, и он склевывает тоже вот эти вот зернышки. Я, кстати говоря, тут была целая баночка. И я не знаю просто, какой сорт. У меня отдельно есть 4-зубковый и 5-зубковый в отдельном там в комнате. А это росла рост теплицы чеснок. Ну, как он как от белокрылки меня спасает. Растет там, поэтому я его вот... Ну, не выбрасывать же. Я его даже и не обрезала стрелки. И теперь вот я нашла такая довольная. Видите, тут такие головки хорошие. И все, и даю теперь курам, и индюку даю, этому индюкам сыплю. Помаленечку, конечно. Я даже вот так даю на горсточке маськи, она съедает. У меня, представляете, прям с ладошки маська есть, чеснок. Такой у нас вид из окна на нашу дорогу, которая не чищенная. С правой стороны вот у нас сосед чистит сам, молодец. А у нас не чищено по пояс, все завалило. Ну вот, я заявление написала в сельсовет еще, вот до дороги дочищенной, вот там вот, по-моему, метров 20, вот так вот, я сказала 50, на самом деле нет, конечно, метров 20. Я написала заявление еще до морозов, чтобы почистили мне. Мне ничего не почистили. Тогда я нашла номер телефона бригадира трактористов, разговаривала с ним, присылала схему, где у нас расположен участок. Он говорит, ну вы согласуйтесь с председателем, как это все должно быть. Я говорю, ну я уже написала заявление, ну ничего, еще схожу. А потом он сказал, я позвонила еще раз. Он говорит, ну морозы же, вы же понимаете, вы с председателем все-таки согласуйте. Я сказала, хорошо, а сегодня утром он мне прислал сообщение, что он все согласовал и сказал, будут чистить. Все хорошо почистят, все, не переживайте, сейчас мороз закончится, пришлем вам технику, все у вас вычистим и будем чистить у вас постоянно. Вот. Представляете, что мужчина сейчас приходил за молоком и принес мне такие вот штучки. Я даже не просила, представляете? Я говорю, ой, откуда вы знаете, что мне так надо? Он говорит, ну вы же яйца продаете. Я говорю, да, представляете? Даже не просила. Такой молодец, еще внимательный такой у меня клиент. Вот я люблю, конечно, вот эту экологически чистую упаковку. Видите, все-таки бумага это, да и яйцам здесь, знаете, амортизация лучше не побьются. И упаковать можно как-то тоже тут. Ну, в общем, самое то. Что надо. Не эти пластиковые, которые с крышечками. Не люблю их. Яйца, слава богу, потихоньку расходятся. Сегодня купили пищевых 2 упаковки. Одну упаковку, если насмелится девушка, прийти сегодня придет еще. У меня еще собрано. Это 20 яиц доминантов. Здесь австралорпы плюс доминанты, которые черные куры сидят. Сидит сейчас он с мараном, они сидят, черные куры. А до этого они были с доминантом. Вот еще я думаю, что оплот от доминанта. Но я предупредила, что если вдруг оплот будет от марана, то будут курочки, которые с красно-коричневым яйцом. Ну, вот так вот предупредила. Эти помеси по 30 за яйцо, 300 рублей. Американо плюс доминанты. Это голубенькие яйца. Не голубенькие, а зеленые они вот уже у меня. Такие зеленые. Вот такие. Такие яйца по 30 рублей. Доминанты по 50 рублей. Вот. А это я 10 яиц положила, ну, на неоплод. Но, я вам сейчас скажу, до этого, сколько, дней 10 назад у меня покупала женщина. У меня сегодня приедут за яйцами, за инкубационными. Сказали собрать разных. Вот, что собирать мне. Так, по ценам скажу. Вот это вот мараны.
Вот смотрите, тут 10 число, тут 5 число, сегодня 15. 5 самое старое. Вот это вот прям вчера буквально. Ну, в общем, вот так вот у меня немного. 6 штук всего яиц. Я их буду продавать по 100. Сейчас в декабре по 80, сказала. Их девушка заберет сегодня. Вот эти 3 яйца предложу. Это от черных кур и от... Ну, вот это вот даже, знаете, что сюда положу. Потому что вот эти вот помесные будут по 30 рублей. Это помесные девочки помесные, петух доминант. Вот где? Вот. Это все будет по 30 рублей у меня. Помесный петух доминант. Девочки помесные амирукашки. Вот. Эти тоже сюда же. Это заляпано. Это белое у меня так ляпает. Представляете, эти чистенькие несут. Это у меня по 50 рублей яйцо. Это будет по 80 сейчас. Это чистые амируканы. Могу по... Чистые амируканы по 50 рублей могу продать. Это свежие. Это чистые доминанты. Тоже могу по 50 рублей. В общем, чистые, конечно, чистопородные, конечно, дороже. Вот, доминанты 50, амируканы 50, эти 80, эти 50, эти по 30 помесные. Вот эти очень хорошие 3 яйца будут. Надеюсь, что они выведутся. У них папа будет доминант, а девочки черные. И мне кажется, вот этот... девочки, у них ген австралорповский. Мне кажется, он австралорповский ген побеждает все время. Он очень сильный, хороший. Так что мне вот они нравятся, вот эти вот яйца. Ну, а это у меня чистые амируканы, но они уже двухнедельные, поэтому, конечно, они могут вывестись, конечно, но я уже не буду их все продавать, я уже в еду отложила. Ну, а эти вот, знаете, да, вот эти вот несут мои старые... Вот я покажу девушке, кстати говоря, какие несут эти доминанты яйца. Второй год которым. Ну, вот это чуть поменьше. А эти вот прям, ну, смотрите, огромные яйца. Это доминанты такие несут. Второгодки доминанты. Ну вот, сегодня у меня это все опустеет. Ей надо 32 яйца. Вот, возможно, вот эти она не возьмет. 32 яйца, но я да побольше, конечно, ей дам. Вот так посчитаю все. Придет домой сегодня ко мне вечером. Татьяна, здравствуйте. Вы делали воскопирование? Как у вас оплот получился? Скажите, пожалуйста. 10 дней назад у меня купила женщина, тоже примерно вот столько же она взяла. А у нее на 42, кажется, яйца, что ли, инкубатор. Я говорю, берите, вот я вам, берите 40. Я вам еще дам куда-нибудь положить. Она говорит, не влезет. Я говорю, ну куда-нибудь сбоку там положите, потому что все равно не оплот будете убирать. Так вот я сегодня позвонила, говорю, вы скажите, пожалуйста, у вас как яйцо на оплот? Она говорит, одно. Представляете, одно красно-коричневое от Марана не оплот. Представляете? Ну вот, это что-то с чем-то. Одно из 50. Представляете? Ну, как-нибудь там можно будет руками. Я говорю, руками переворачивайте, ничего страшного. Так что вот, яйца потихоньку разбирают. Вот я не жалею, что я всяких клеток нагородила, потому что одни хотят этого, другие хотят этого, третьи хотят этого. Вот в одни руки всякого разного. Но самояд не покупают. Ну, просят в другие куда-то места, куда-то отправлять надо, но отправлять мне тяжело это. Топлю камин каждый день. Сожгла уже дров. Ну, я не скажу, что много. Ну, не знаю, сколько даже. Не знаю, сколько сказать. Ну, сколько вот закладок получилось? Штук 6, 8. 8 полных, наверное. Не знаю, сколько это. Вот так вот сижу. Надо дела делать. Надо ролики снимать вам. Надо, ну, что-нибудь делать надо. Я сижу. Вязать, может, что-нибудь надо.